Я залишився один, бухгалтера нема, тепер охорони нема. Все звільнилося звідси. Ніхто не платить. а кому віддати? Печатка в мене. штамп, мене, мене. И каждый месяц даю звит, хотя тут никто ничего не але звит раз трезвого. Когда-то он был заместителем директора, теперь его роль скорее призрака замка Сверж. Владимир Мандзяк отчитывается перед государством, хотя сам уже больше года здесь вообще не числится. Но, вероятно, Владимир Николаевич единственный человек, которому в последние 20 лет не безразлично, что будет с этим замком. У нас попросили зняти китайскую шкатулку, фильм, и пару кадров у тебя мало, мало быть в этом замку. И они нам уплатили э, ну, незначительные кошти ну, за использование этих, этих, кадров, а эти кошти э, выделили на ремонт этой дохивки. То, что древняя крепость может зарабатывать на свое содержание, бывший замдиректора знает еще с молодости. Здесь снимали не одну киноленту, а вот эти кадры прославились вирш на весь Союз. Бургундия, Армандия, Шампань или Прованс. Эфес почаще грейте на ладонь. Еще в советские времена в Свежском замке решили устроить дом отдыха для творческой богемы. Но вместо реставрации в 80-х тут прошел ремонт. На каменных стенах появилась плитка и штукатурка. А позже еще и грибок, около 100 тысяч гривен долга по коммунальным платежам и большое желание местных властей любым способом уйти от ответственности. Оно в нас рахуется как бы на облику, а сам объект переданный э, в користування. На 49 років Національній спілці архітекторів України. Якщо ми зараз заберемо, він опиниться без користувача. Він взагалі тоді ну, скажете, безхозний. І Хто тоді буде відповідати? А ви не повинні відповідати за нього? Ви повинні. Але на даний час у нього є офіційний користувач. Концессия – это, по мнению чиновников областного совета, и станет спасением для замка. Сооружение уже несколько лет надеются отдать инвестору. Тот должен будет рассчитаться с долгами, отреставрировать замок, а через полвека вернуть государству. Во всей Украине Свирж может оказаться лишь третьим среди таких счастливчиков. Пашли, тут был камень. Значит, я, сам, я сам помню, тут камень. вот, пашты уже, уже, его нет. Воно покатилось вниз. Для искусствоведа Яромира Черпиты это не просто камни, а частицы уникального архитектурного памятника в Черткове. Каменную крепость заложили еще в начале 17 века. Войска Богдана Хмельницкого здесь одержали победу над поляками, а современники нашли замку свое применение. Разместили местное управление облэнерго со своим подсобным хозяйством. Несколько лет назад энергетики съехали, и крепость осталась вовсе без надзора. Не всі люди розуміють його цінність архітектурну, історико архітектурну, і навіть ідуть собі розуміти, особливо тепер, коли він залишився без сторожів, без охорони. Ідуть, значить, і каміння це каміння стараються значить, довбати і собі, значить, для на подвір'я, для, для тротуарів, для власних потреб використовувати біля гаражів. Руины со временем планируют передать заповеднику замки Тернопиля. Для этого придется пережить ряд бюрократических процедур. А значит, в ближайшее время ни охраны, ни денег здесь не появится. Впрочем, и в статусе заповедника финансирование не гарантировано. В 2005 году, когда на доручение Верховной Рады и Кабинета Министров разработали программу «Замки Украины», то даже за самыми скромными подрахунками необходимо было, ну, как минимум, еще найменше 500 миллионов щелично. Это нереально. Эти стены сохранились с 15 века. Невицкий замок уникален своей аутентичностью. До сих пор его ни разу не реставрировали. Впрочем, совсем недавно оказалось, что это древнее сооружение никому не принадлежит. Здесь собраны лучшие архитектурные находки того времени. В Советском Союзе это был охраняемый объект общенационального значения. Ныне просто замок в лесу. Местные власти на него обратили внимание только тогда, когда принесли слухи. Некто готов в сооружение вкладывать деньги. И когда вопрос поднялся, что вот куда деньги перераховывать, и поднималось, начали поднимать документы, и выникло, что вот нема власності, нема ни власника этого замка, нема кому, на кого эти деньги передать, чтобы он их Клав именно в замок. цену порядка миллионов евро. Новые обстоятельства заставили чиновников копнуть глубже. Оказалось, руины крепости между двумя селами – Невицким и Каменницким. В начале 90-х эти сельсоветы поделили землю, и участок с замком достался Каменницкому. Когда в воздухе запахло деньгами, Невицкий сельсовет обратился в суд, заявив, землю поделили несправедливо. Замок должен быть на их территории. Подивіться, як прекрасно з нашого села видно кривить цього замку. Набагато краще, як з Кам'янці. Ну, ось наш Новицький замок, за яким ми доглядаємо, який був зроблений силами нашого місцевого мільця. Кам'яніцькам содержать за свій рахунок замок не планують. слишком дорого. Ну кому передати заботу об історичкам пам'ятнику, пока не знають. Ми можемо взяти, але аж треба на це реально дивитися, розумієте? Це якщо береш на баланс, значить ти за нього дійсно відповідаєш. Я навіть не знала, що воно нічиє. Я навіть подумати собі не могла, то ми думали, що це в державній власності. Які проблеми з Невіцьким замком? Це взагалі, це. Скажімо, об'єкти, які належать місцевій територіальній громаді Невицької сільської ради, то до них питання, ми навіть туди гроші не можемо вкласти, оскільки це на наше майно. Из четырех сотен замков в Украине большинство в плохом и даже плачевном состоянии. Тех, кто не уберег памятники, наказать практически невозможно. Принцип охранять не значит заботиться стал стратегией общегосударственного масштаба. И, возможно, Невицкому замку как раз повезло больше. Здесь до сих пор нет такой таблички. Охраняется государством. Надежда Павлоквачкова, Владимир Дедов, Инна Белецкая, Леся Вакулюк и Наталья Неделька. Подробности недели телеканал Интер.